Добрый день. Сегодня хотели бы сделать небольшой обзор про новинку, именно не про саму печь, а про крепление угловое. Это моделька Hwam 3110 в белом исполнении. Основное преимущество, что это единственные печи, которые можно устанавливать в угол. Если по дизайну у вас печь расположена в углу и она подвесная, это единственный производитель, который может такие кронштейны делать. Печь в белом исполнении, также имеется в черном цвете. Стекло модерн. Есть еще классический вариант, то есть он будет белый, без глянца. Внутри футировка вермикулит. Поворотник, ящик под сбор пепла и автоматика. Данные модели оборудуются механической системой климат-контроля автоматической, без электричества, так как электронный Airbox нет возможности подключить, поэтому только механика идет, механическая система управления автоматическая.